Посмотрите, видите, среди снега очищенная дорожка. Это люди, которые здесь живут, обязаны следить за состоянием тротуара и очищать для пешеходов. И вот она, зимняя картина, непривычная для Дюссельдорфа. Посмотрите, солнце светит. Дети, конечно, играют. И дорожка. Солнечные блики и тень. Дюссельдорфская зимняя сказка. Я стою на мосту, подо мной речка Анна. -6, она не замерзла. И бурлит. Не знаю, передает камера или нет, вдали такая светящаяся полоска. Это отблески солнца. Ну здорово, снег кругом. Озеро не замерзло. А солнце показывает. А вот вблизи еще отблески солнца появились. Не могу не снять эту панораму зимнюю. Такое редкое явление для Дюссельдорфа. А это кто-то оставил свои следы. Ну, не знаю. Точно не лошадиные. Следы продолжают вести куда-то вдаль. А это мои следы. Всех благодарю за просмотр. Если вам понравилось у меня на канале, подписывайтесь, ставьте лайки. Особенно рада комментариям. И до новых встреч!